Привет, с вами снова я, Алена. И сегодня я хотела чуть-чуточку поподробней рассказать о моей упаковочке с конфетами. Я уже ее э, отпаковала в пленке. Сейчас сниму вот эту штучку. Мы сняли, сзади здесь пожелание. Вот, вот такая штучка. Спереди вот так, а сзади вот так. Сейчас мы откроем. Здесь вот такая пленочка Рошен. Сейчас мы ее снимем. Ух ты, смотрите, какие конфеты. Вот их очень много. Сейчас я, по-моему, попробую одну. Вот такая маленькая конфетка. Сейчас я стеру наклеечку Рошен. И попробую одну. Лаки. Смотрите, что он делает. Он лезит, у мои конфеты, так нечестно. Вот, смотрите, здесь есть такой узорчик, если он видно вишеньки. Сейчас я э, попробую вкусно. Здесь настоящая вишня. Очень вкусно. Там еще какая-то как бы маленькая кислинка есть. А я бумажку с Так, царь очень вкусные конфеты попробуйте Купи, купите если у вас есть такие и попробуйте очень вкусные ой я забыла накрыть саночка вот такая пленочка. ну вот такие, вот такая подробность о а, этих а конфетках Пока, пока кто захочет, можете купить очень вкусные. Пока.